ничего. Всем привет, ЖК ТВ. И нахожусь на море. Да. Это уже последний день. Вот. Вы, наверное, не видели всю погоду. Сейчас я вам покажу. Вот это тот отель, в котором мы жили. Вот, наверное, помните вот это место. Я снимал оттуда сверху. Вот отель Березка. А там наша столовая. Сейчас я ее покажу поближе. Вот там вот стулья, столы. Там мы кушаем. Вот такой вот отель. Большой. Куча машин. Вот столовая. Сейчас. Вот такая вот столовая большая. А сейчас мы идем кушать в столовую. А это как он выглядит изнутри. Это большой бассейн. Маленький отдельно. Он тут глубоко. Вот такой вот бассейн. А это вид на море. Сейчас я вам покажу море. Вот это море. Здесь был шторм и принесло очень много водорослей вместе с корнями иногда. Вот такое большое море, там корабли плавают везде. Ну, короче, круто. А это отдельные домики для больших компаний. Там есть кровать, ну, все, что нужно. А есть еще один большой, двухэтажный. Вот он там. Вот это двухэтажный домик для очень большой компании. А мы жили в номере. Вы можете зайти на сайт Березка, и там вы можете посмотреть на камеру, что там есть. Вот, сейчас покажу. Там есть надпись Березка. И там есть под буквой Б камера. И вы можете посмотреть через нее, посмотреть, что здесь есть. Помню, мы так прикалывались, стояли снизу и смотрели в камеру. И нас было видно. Ну, короче, прикольно. Можете посмотреть. А это теннисный столик. Здесь можно поиграть в теннис. А это ресторан Соломон. Такой ресторанчик. Ну, мы вообще обедаем, кушаем тут.